Елена Илларионовна уже долгие годы мучилась от боли в шее, спине и суставах. Давала о себе знать травма головы, полученной более 20 лет назад. А от полиартрита страдал каждый сустав. Ужасно болела шея. Трудно было повернуть даже голову. Вправо, влево, все равно. Все вызывало дискомфорт. Мало того, что я страдала от сильных болей, я не могла себе позволить даже поехать к подруге на дачу, выйти просто погулять, потому что любое движение у меня вызывало боль. Обезболивающие мази и таблетки помогали только на время, но из-за обострившегося холецистита Елена Илларионовна была вынуждена отказаться от лекарств. Обследование было проведено сразу под контролем двух специалистов – невролога и ортопеда был поставлен диагноз – остеохондроз шейного отдела позвоночника, полиартрит, и совместно врачами был назначен комплексный курс лечения. Легче мне стало сразу же после первых процедур. Настолько грамотно доктора подобрали мне лечение, что боль не просто утихла, она просто отступила, отошла. И мне стало на самом деле легче. И я стала заниматься своими домашними делами так же, как 20 лет назад. Курс лечения Елены Илларионовны состоял из рефлексотерапии, остеопатии, массажа и кинезиотерапии. Игла рефлексотерапии помогла снять головные боли, а вместе с ними ушли бессонница и шум в ушах. Остеопатия – метод заключается в том, что доктор воздействует не только на проблемную область позвоночника, но и на системы и органы, находящиеся с этой областью во взаимосвязи. Чтобы пациентка могла сохранить результат лечения, в курс были включены лечебно обучающие методы кинезиотерапии. Также процедура учит пациента тому, как правильно двигаться, сидеть, вставать с кровати, поднимать тяжести, расслаблять мышцы. Подобное лечение эффективно в первую очередь потому, что оно комплексное. Остеохондроз и грыжа диска в своей основе имеют много факторов. Так вот, каждая процедура воздействует на определенный фактор. Это не только снимает боль, это лечит. Знаете, никогда не думала, что лечение может быть не только полезным, но и приятным. Порекомендовать приятельницам обязательно. Если вам не понаслышке знакомы боль, прострелы, онемение рук или ног, головокружение, шум в ушах, мелькание мушек перед глазами, головные боли, ограничение подвижности, скачки давления, то данные симптомы нельзя оставлять без внимания – это сигнал сос организма, что произошел сбой. И нужно вовремя обратить внимание на свое здоровье и заняться лечением. Доверьте свое здоровье специалистам Алан Клиник современные методики лечения позвоночника и суставов улица Островского, 57А. Круглосуточная консультация по телефону 555-6 555 6